Девица, как тебе худеется? Всю скажи мне, девица, правду, не тая. Ох, плохо мне худеется. Нет уж сил надеяться, что куда-то денется жопушка моя. А что же ешь ты, девица, живота владелица? Мелешь хлеб, как мельница, мечешь пирожки? Что вы, дедушка, век не ела хлебушка, вся моя диетушка пресны кабачки. Но живот твой, девица, издали виднеется. Может, ты, затейница, съела 7 тортов? Даже их не нюхала, сутки только рукала. Я сегодня пукала запахом цветов. Ем я, словно птичка, супчик, как водичка, раз в 3 дня яичко, отделив желток. Ем я, как букашечка, из шпината кашечка, по утрам какашечка размером с ноготок. Как же это, девица, что-то здесь не клеится? Ты ж стройна, как деревце быть должна сейчас. Ой, сама не ведаю, огурцом обедаю, по дорожке бегаю, может, это с глаз? А не пиздишь ли, девица? А не пиздишь ли, девица, жирных складок пленница, свинок соплеменница, мне в глаза смотри. Ох, пизжу я, дедушка, вся моя диетушка, булки да конфетушки да картошка фри. Каждый день котлеты, пироги, рулеты, как готовить это мне самой не лень. Да пельмени тазик, ну а если праздник, то еще сметанник, а праздник через день. Сбился с толку, дедушка. Но зачем же, девушка, ты мне платишь денежки? Ты же не сбросишь вес. Ну и пофиг, дедушка. Есть у мужа денежка, результат не важен мне. Главное, процесс. Спасибо.